does have an expansion. Ah, this is such a... so frustrating to know that there's a turret, there's no turret in the mineral line, and yet... and yet he doesn't take advantage of that, as he has to be so careful. Scan's gonna come down, he's not moving the Banshee again! Takes a lot of damage on it, we'll keep it alive for now. He's so obsessed with kind of attacking the army, he doesn't see the chance to kind of get obvious damage done. I guess he just assumed there was already a turret here or something, but there wasn't, and now he gets here. As the turret finishes, he misses out on a big opportunity. Marine Lord once again supply blocks, as this Banshee is gonna look for more damage. Big grenade hitting there, getting a bit of damage done. But overall, this is going to end up going into a bit of a macro game. I really thought Mulu had the chance to end this year. Of course, I'm a little bit biased because I just want to see a long series. I want to see a... Так, ребят, я здесь. Лига начинается. Сейчас тут... поменяю все местами здесь вот. Оп. Mulu just didn't take advantage of it. He's got another Banshee on the way. So he's continuing to the Banshee tech. Stimpak on the way and Seek Tracks going up also. We've got already another Banshee over here. Cyclone now out, so has to be very careful of these scans. Can't really afford to get in range of the Cyclone at all. And there's plenty of scans available for Marine Lord. He doesn't really want to mule his main base any more than he already has, so that's not really a problem for him. And again, just can't really go close to this Cyclone. Would be better off coming over here, you know, picking off a couple of SCVs, moving away. So just kind of, again, very focused on the front and very focused on trying to get damage done, it seems. As Mulu still has advantages, faster siege tank here initially, faster, it's gonna come in for the Cyclo, but the scan, again, it's a very YOLO move to fly over a bunch of marines. As the siege tank does come in, ну что, 10 ТВТшка, Marine Lord против Moulou, Moulou. These are the small micro mistakes that might just cost him this game, as tank is here and gonna help out a little bit. He's gonna move it a little bit further back. Not too sure about that own siege, as Marine Lord has a tank on the way now as well. He's got a Viking also. Try and help push this back. Very simply, the high ground vision is kind of going to be struggling a little bit though from Mulu, who isn't really doing a lot with his army right now. Grenades come down, but this tank's going to fall. And again, throwing away so many Banshees, like he's really just falling behind here in this game. It's really kind of put him into a really tough spot. So he will have a fastest impact. He still has an advantage, but again, this should have been such a better situation for him. As he just again lost four Banshees, and none of these Banshees really achieved anything. Medivac on the way from Mulu, as he is about half stim. Stim's complete now. That's something he could maybe look to try and punish. Ну что, Marine Lord Стимпак щиты делает, оппонент его щиты только. Как-то у Мулу все хорошо, прям я смотрю. Как так произошло, хороший вопрос. Но он тащит. Я буду Battle.net иногда проверять. There's not really kind of a certain advantage for just for one player. Let's see, there's Marines gonna live here, gonna go here. These Reapers gonna spot this Medivac. It's gonna be close. Oh, just doesn't, I don't think. At the very end, as we see Tank gonna reposition in the main base and gonna help to take down these couple of Reapers. And nice suction grenades there in the end, but Reapers go down. At this point in the game, they're not gonna be too useful anyway. As this Medivac taking the long way around here, gonna go the long way into the main, so. Lack of vision from Marine Lord over here, whose next tank is still rallied out towards the front. He's going to push right now. A few units are kind of out in the middle of nowhere from Mulu. He does know about this attack coming because of his Hellion, and that's nice. And Marine Lord. Так, что-то фризануло. Что так фризануло-то конкретно? Так, Мулу впереди вообще жестко против Marine Lord сейчас. Неужели Marine Lord сольет? Разваливатель корейцев и так как сливает жестко. Щиты до сих пор не готовы. Позицию хорошую успевает занять. Пытается сместиться сейчас. Крампик, кстати. Хорошо смещается Marine Lord. Но Мариков под танки оппонента привел. Провально подрался сейчас просто-напросто. И отдался. Хотя позицию мог успеть занять, но подрался реально провально сейчас Marine Lord. Двадцатка лимита впереди. And is it happening? It looks as though it might be. Mulu getting himself into a really, really
Прошу прощения, ребят, я косячнул с захватом. Да, радиотрансляция, это все. Да нет, меняю захват, ребят, сейчас я в игру попаду. Надеюсь, ну как, нам разрешено стримить, все нормально. Дропчик какой-то там от Марин Лорда хороший получается. Здесь хороший выход от Моулоу. Марин Лорд там третью ЦЦшку убивает. Моулоу прессует сейчас. Тут ничего интересного было. Не волнуйтесь. Косячнул, косячнул. Спора нет. Давно просто так не делал. Семьдесят шесть девяносто. Марин Лорду столько же лимита боевого, сколько его оппонента, держится пока. Но тут не улкил система, насколько я помню. Так, Марин Лорд на халяву просто все танки оппоненту сбрил, кроме одного. Лимита, правда, все еще меньше до сих пор. Стимпачится, пытается зайти ко второй. Заходит ко второй. В это время его тоже тут убивают, но вроде как отбился он дома. Но отдался на рампе. Блин, как Марин Лорд отдается постоянно? Золото у Марин Лорда добывается. Так, Моулоу идет вперед. Марин Лорд держится. 36-26 по лимиту. Смотрите, что за хрень происходит в игре просто, ребят. У Моулоу 0 рабочих, но 21 боевого лимита. А у Марин Лорда 8 боевого лимита и 4 рабочих. Вот это игра, блин, я понимаю. Давайте не будем говорить, что сейчас все зависнет опять, нахрен. Так, сейчас обновлю. Тут игра просто кончилась, я вижу. Идет Моулоу вперед, видит, что золото у Марин Лорда добывается. Танки в раскладке. Минус рабочие. Нужно уходить с ЦЦшка отсюда, нафиг. А что Марин Лорд строит? Марин Лорд строит мариков. У него ни медиваков, ничего нет, я насколько понимаю. Поэтому печальная для него ситуация складывается. But this CC going down could be huge, as we're going to see this SCV, this mule taken down. And now Marine Lord's going to have no more production, no more mining. Так, ну Марин Лорд тоже ЦЦшку убивает, но там-то 4 танка. If Mulu can come in and if he can save this command center, that would be huge. He can drop a mule to repair. Or it's going to be so close, it's going to lift up. And now he can't drop, because of the Marines are already here for his opponent. Так, Марин Лорд улетает. Короче, ГГ, Марин Лорд. Хотя не 16-20 по лимиту. Здесь танк от Марин Лорда идет, но танк-то всего лишь один.
Пытается вычинить все тут товарищ Мулу. ГГшечка. Печально, печально. Будем заходить. Так, пошел инвайт, блин. Все, я здесь, отлично, все. На Team Liquid Stream добавил. Счет 1-1 сейчас стал. Короче, ребят, постримим сейчас командную лигу эту, я не помню, что там с ней, с этой лигой, есть ли какие-то эти графика. Вообще, кстати, я пока здесь ничего не началось, гляну на их стриме, как там вообще у них с графикой, есть что-нибудь или нет. Дальше против Мулоу. Ну что ж, Марин Лорд Шадаун убил, Мулу убил Марин Лорда. Бой 7 это, в общем-то, до 4 побед клан Вар идет, как я понял. Ну погнали, давайте смотреть, в общем. Очередное ТВТшечка. Проверю, как стрим мой называется. Нормально стрим называется. ASM готов. Ну что, депошечки ставятся у нас. Дальше по лимиту немножечко в плюсе. У Молоу ЦЦшка сверху, у Дайши Гелиончик и Старфор строится, уворачивается дальше от гранатки. Чуть-чуть рипера не пробрил. На 6 хп ушел. Одного выстрела не хватило Марику, чтобы рипера сбрить. Марики Гелионы, что ли, врыв будет? Похоже на то. Олдскульные чисто Марики Гелионы. Они могут развалить, мне кажется, Мулоу сейчас, но я в этом не уверен.
Полетели мулы, ставится старпорт. Циклончик строится. Ну дальше прилетает мариками и гелионами. Зря он дропнулся за застройку, потому что сейчас циклоном попытается наверняка медивак этот убрать мулу. Медивак не убрать, реакция дальше очень быстрая сейчас была. Так, да надо зайти туда просто. Так, да сбить! Хорошо, сбил фокус. Минус еще депошка, саплай блок. Реактор минуснуть, ну можно и нужно тоже. Дальше и минусуют реактор еще. Так, нужно отступить немножечко. Реактор падает, попытался вычинить, не вычинил. 46-42, две КСМ-ки уже упали. Строится гелиончик, умолу. Будет биться-то. Так, по марикам залп неплохой. По гелиончикам, ой, по рабочим залп неплохой. Циклон там фокус. Фокус есть, но медивак улетает. Сейчас все нормально. 7 КСМ-ок убил, во-первых. Ну, юнитов некоторое количество убил, но сам все потерял. Дальше 10 ЦС-шка есть, вылетает. Ну, дальше еще, посмотрите, что. Дальше еще банша летит вперед. Ну, кстати, есть сканы, есть энергия. Так, а какие сейчас секунды? Чуточек FP отдайши, вот он залетает, потому что еще рут против Мия сегодня будет, но наших сегодня игроков, этих командах представленных, насколько я понимаю, наших нет. Нигде. Игроков никаких. Здесь дропщик 3 КСМ у дайши погибает. Есть танки, танки сиджатся сейчас. Передропщик пошел. Банша просто наразваливала здесь 6 КСМ. Туреточка на второй строится. Нужно фокусить рабочих просто демеджа. Дальше улетит из-под туретки. То! Дальше не улетает. Банша в туретку стреляет. Чисто евро-стиль такой был сейчас. Такого лучше не делать, потому что... Так и проиграть можно. По рабам-то равная ситуация в итоге абсолютно. Еще одна банша врывается. Так, есть здесь циклон. Где инвиз-то дальше? Отдал в итоге баншу, а так бы мог с мариками убить все. Но не убил. Так, возвращается Мулу домой. Убивает дальше гелиончик, убивает реактор в итоге. Ну, хоть что-то убил. Ну, в итоге отдает все. Ну, мариком еще законтролил. Красавец, до конца дальше контролит. Это очень важный момент. Всегда убил еще рабочего одного. А, скиллс из Пелсингер из НБ. Ну, поставим, посмотрим, будет ли их выставлять, кстати говоря. Может быть, и будут играть. Так, дропчик на мейн. Приходят марики, дальше прогоняет, отбивается. 59-45 по лимиту у дальше, но по чуть-чуть преимущество получает. Сейчас будет стимпак, а со стимпаком уже можно и точку в игре попытаться поставить. Щиты чуть позже заказаны, там об этом еще речи не идет у оппонента. Викинга решил дальше заказать. Молодец. Красавчик, просто! Как перехватил вообще сейчас? Просто молодец. Ой, не дофокусил циклона, а медивак потерял в итоге. Без медивака и вижена наверх нету. Нужно танк брать, нужно еще медиваки сейчас. Викинга второго строит дальше. Здесь один Мулу улетает. А можно ведь прийти было пробрить сейчас попытаться. Но поспешил немножечко. Сейчас щиты будут, стимпак уже готов. Медивак тоже сейчас будет готов. Дальше полетел чего? Дальше полетел просто... патрулировать. Сейчас второго подождет. Может быть, он видел, что здесь один викинг висит, я не знаю. Нет, судя по всему, не видел. Циклончик приехал.
Марики на стиме догнать не могут, слишком уж быстро этот чертяга. Дальше через этот проход не очень хорошо врываться. Почему? Потому что здесь танк перекрывает вообще врыв вот этот. Ну, правда, если вне вижена ворваться, например, вот сейчас попытаться, может что-то получиться. Но дальше не спешит пока что. Марики решили помочь. Не очень что-то помогли. Танков все больше и больше. Почему дальше вот здесь пройти не хочет? Я не понимаю, зачем он здесь встал просто на муве и стоит. Так, викинга вычинивает на мэне. Там плюс один у мулу сейчас будет готово. Так, прям мимо туреток дальше залетает. Танки в сич. Щиты доделаться не успевают, безусловно. Очень жесткий дроп, я думаю, что здесь дальше этим дропом точку поставят. Единственное, что он медиваки по туретке не подводил бы, так был бы молодцом, конечно, большим бы. Заходит вниз, фокусит танки, здесь заходит танками, просто убивает КСМок очень много. КСМки оставшиеся танки запиливают, в это время контрдроп идет. Здесь викинги, есть два танка. Хотя нет, викинга уже нету. И два танка полгода объезжают, что-то там издалека непонятно. Отбивается в итоге дальше. Здесь Мулоу тоже чудом отбивается каким-то. Хотя не, еще танк Марик нужно убить. Хорош, развел все-таки танк. Пошел выход небольшой. Дальше два медивака с этим выходом летят вперед. Нужно просканить и сейчас просто в лоб добить. Можно загрузить все и ворваться просто. Полетел дальше. В двух медиваках Марики. Все симпачится, заходит. Тут, конечно, пробревает. ЦЦшечка минус. ГГ пишет мой лоу. ГГ ВП. 2-1 миллениум дальше. Будет биться со следующим игроком. Я не понимаю, где этот долбанный канал? Я типа на нем, но я не на нем. В чем прикол-то? Объясните мне, что нужно сделать-то? Почему я его не вижу? Это баг какой-то, что ли, или что?
вообще не понял. Сейчас перезайдем. Прикол. Не знаю, но буду заходить через Варди сейчас, пока нету, наверное, оппонента у Дайши, но скоро будет готов он, этот оппонент. Канал, думаешь, неправильно пишу? Точно. Спасибо, спасибо. Как-то криво написал мне. Здесь Барсер еще есть. Не, никого из наших в МБ нету что-то. Спелсингера и Килоса нету. Я понял уже, спасибо. Что-то я невнимателен был. Что-то я думаю, а че он пустой? Я думаю, что за имба, что за подстава? Черт побери. Так, сейчас я приду, кое-что сделаю. А, ТВТ-шечка дальше. Сколько ТВТ-то будет у нас здесь? Ну что, ждем. ТСМ готов! ТСМ готов! Готов.
Улучшение завершено. Смерть на пороге. ТСМ готов. Так, ребят, все, я здесь. Продолжаем. Просто нужно было подготовиться к более позднему перекусу. Так как стримить еще порядочно, это не первый кланвар, там еще один будет потом. Ну что, байсер шатает дальше. Риперами. Здесь КСМ-кой пытался дальше подпилить, ничего не получилось. Марики выходят. В итоге байсер как-то в плюс для себя все это дело выводит. А как два рипера? Офигеть. Байсер слил два рипера дайши двумя своими риперами. Просто красавчик. Третья ЦЦшка у Байсера, уже медивак первый строится. Дайши пытается ожить. У него третья ЦЦ... А, у него третья ЦЦшка раньше, зато чем у оппонента. Циклоном Рипера поймал одного, циклоном собирается поймать другого. Хорош, красавец. Заходит на рампу, ну здесь Марики встречают, все нормально. Ну, двух Риперов минус, ну уже неплохо, я бы сказал. Два барака дальше добавляет. Сканит оппонента, видит, тут один барак добавляется тоже. По одному медиваке байсер строит понемножечку. Так, здесь у нас что, циклона слил? Да, циклона слил дальше. Байсер убил циклона. Но Мариков на этом просто потерял тоже. Сколько Мариков потерял? 4 потеряно. 4, наверное, Марика и потерял. Дальше тоже 8 Мариками полетел вперед. ЦС-шечка у дальше готова. По 3 КСМ-ки уже строит. По рабочим нагоняет оппонента своего. Байсер с танчиком вперед полетел. Но помимо танка ничего вперед не ведет. Дальше на ускорении мариками врывается сюда. Нужно куда-то дропнуться бы так. В невижено бы, конечно, дальше. Но он дропнется в вижене в итоге. Ну, здесь все равно нечем отбивать, обратите внимание. Марики идут вперед. Дальше подходит. Хорошо, красавчик. Две КСМ кисли уже, пытается викинга забрить. Нужно отойти немножечко, КСМ их поубивать еще. Хорошо, дальше тут рабочих наубивал. Все, Марики неудачные позиции заходят. Викинга пытается дальше фокуснуть. Викинга не фокуснул, но КСМ их сливает миллиард. Просто 11 байсер уже потерял. А байсер даже ничего не убивает сейчас, что самое интересное. Дальше уход 15 рабочих минус. Просто выигранная игра одним дропом называется. Вот как это делается. Танка 2 здесь, конечно, есть. Посмотрите, сейчас прилетит викинг, во-первых. Во-вторых, еще 2 танка придет. Плюс марики под дальше. И он все прогоняет в итоге. Хотя по рабам, посмотрите, 17 убило, по рабам ровно. Как это вообще объяснить? Хотя 3 ЦЦшка есть. Странно просто. Басер настолько больше. Пока дальше убивал, он рабочих не строил.
Торстейн ТВ. Сегодня игр не так уж много, но... Ну как, немного. Этот клан Варда 4 побед, еще один, и все, на сегодня все. И так уже и GSL я сегодня стримил, и FP играл, и Кибет Лигу стримил. Стрим идет с 12.30, как бы. То есть уже он 9 часов идет с лишним, ну и пойдет еще часа 2. Минимум. Я думаю. Может быстрее. Посмотрим. Лимита дальше и больше стало. Так, идет вперед. 4 танка у него здесь. Тоже 4 танка. Ну, здесь с медиваками, а у дальше без, что самое интересное. Я чуть не понимаю, как это дальше так наглеет прям сильно. 4 танка и без медиваков идет вперед. В принципе, можно и без медивак. Танки дропаются Бассеру. Ну, дальше-то танки первыми залп сделали. 2 танка минус, ну, заходит Бассер. У дальше стимпак готов уже. А чё он боится-то так? Стимпак щиты и боялся Мариков. Позиция кривая была, конечно. Была бы сейчас нормальная позиция, лучше бы подрался бы. Здесь 2 газа еще пошло. 1-1 грейды у дальше готовы, я так понимаю. Да-да. Армори Бассер заказывает. У дальше армори нет. Это самый большой косяк сейчас с его стороны. По грейдам Бассер вырвется вперед, потому что он 2-2 сможет заказать, а дальше нет в итоге. Так, танки нужно сижить. Скани дальше еще раз. Видит, где Бассер находится. Заходит совершенно с другой позиции сейчас. Смотрите, крампит. Танки сижится, стимпачится дальше. Врывается на рампу, танк фокусит оппоненту. И все, пожалуйста, позиция замечательная. И разводить теперь можно просто. 125-104. Как-то Бассер отдает нелепо сейчас позиции вот эти все. Так, нужно здесь увести танк дальше один. Он не видит, не контролит. Танк так и не увелся в итоге. Но он все равно дэмэдж наносит больше, чем ему. Так, здесь дропщик был. Дальше отбился. Вот почему он танк не увозил. У него не было сейчас дропа в итоге. Так, заходит дальше. Сливает Мариков своих на ровном месте. Да уйди ты нафиг отсюда. Бассер пытается 2 танка выбить дальше. Ну, 2 танка-то выбит, конечно, но рабочих потерял сейчас. А не, одним танком дальше улетел сейчас чудом каким-то. Прирост есть, можно выходить вперед. Делаются так. А что, Бассер инженерку одну фокуснул? Дальше же 1-1 вроде делал уже. Этого момента, если честно, я не понял. Похоже, что либо инженерку Бассер минуснул дальше, либо я ошибся. Что там дальше было? Так, здесь Марик на стимпаке заходит. Дальше убивает его. Все в порядке. Сканит, видит, что здесь 2 танка есть. У него здесь, его здесь реально больше. Залетает, танки сидятся. Забегает дальше. На клике просто сейчас Бассер разбивает. Ну не с Мариками делись. Танки фокусти, конечно. Еще один танк дальше не отфокусил. Бассер рабочий войд. 85-138. Абсолютно очевидная. 3-1 в пользу. Миллениум. Здесь вот дальше косячный контроль дальше начинается. КСМ, правда, Бассера сами идут на отдачу. 92-152 по лимиту. Двойной дроп, прирост. GSM Engar. Что с БВ? С БВ все в порядке. Играют в него. Турнир сегодня, кстати. Сегодня 4-я неделя ТЛС, но... стримится воскресенье, самое раннее буржуями. Ну, а я буду стримить как смогу. Может быть, тоже воскресенье, не знаю. Если другого, правда, ничего не будет. Я пока без понятия, какая ситуация там будет у нас по итогу. Так, дропщик где-то сзади. Дальше наламывается. Танки сзади прикрывают, убивают. Все, в итоге ГГ Бассер пишет. Так, сетка есть. Сейчас я на СК2 ТВ в описании добавлю. Там на квалификацию сейчас стоит ссылочка.
Я добавлю на полную. На обзор весь. Командной лиги можешь смотреть там. Все, добавил, жду четвертую игру. Сейчас покушаю, вернусь к вам, пока перерыв. Ждем. Ну, сейчас дальше берет еще игру, то все. Тогда следующий кланвар будем ждать. Так, Энгар, GSM, прогноз чего, я не понимаю, про что ты говоришь. Четвертая неделя, будем смотреть, я просто не знаю, кто там что. Буду выбирать крутые, кто победил, тех отберу и будем смотреть. Вот, но я-то даже не знаю, кто там, я пока еще даже не приценился, кто там самый сильный, кто не самый сильный. Будем наблюдать, в общем-то. Ждем игрока от НБ и карту.
Все, ребят, я здесь. Прошу прощения. Закончились перепусы все. Бой 7. 3-1 ведет Миллениум. Ну и двух игроков сбрил дальше как раз таки. Джонни Рико выходит. Но ведь Джонни Рико парадоксально, да? Джонни Рико должен быть тираном и жуков щемить, понимаете, как бы. Кто смотрел Звездный десант, тот поймет. Но Джонни Рико зерк, и защемит ли он как раз таки тирана Дайши, хороший вопрос. GSM Anger, там еще кончится Брудвар. 8 недель отборочных, во-первых. Во-вторых, потом плей-офф самое интересное будет, как бы. Это будет очень долго. Так, Бзика, ты же... Ты разыграл, да, тут премиум? Я чуть не заметил. Чел, активировал ее или нет? Наверное, да, я просто проворонил тогда все. Нужно будет еще потом запариться, взять премиумов. Может быть, завтра. Может быть, и завтра. Ну что, залетался что-то дальше. Рипера отдал. Нужно ли это было делать? Так, еще что, уйти собрался? Ушел дальше. Вот он, Джонни Рико, на самом деле, где. Он поставил себе летающие эти... Да нахрена отдавать-то, улетел бы, вообще красавцем был. Он поставил себе эти летающие ранницы, просто раздает. Ему запарило прыгать на жуков. Ну что, здесь лингами пытается что-то сделать, нифига не сделать. Ну, на КСМ-ку 5 лингов отдал зерк сейчас. Согласен, Skywarrior, походу ему высосали к черту мозги, и он стал зверем. Полетел медивак, 7 мариков в нем сидит. Куда передроп будет? Куда-то сюда, видимо, ко второй базе. Я вошел в дропщик, роучи строятся, одного марика, ой, киданули, минус марик. Еще двух застав. Какая-то удача, странная хрень получается, прилетел, все отдал. Вторые части я не смотрел, там просто редкостная шляпа какая-то, насколько я помню, была по сравнению с первой.
Либератор полетел. 64-81 в пользу Джонни Рика. Два эволюшена ставятся у Дайши. Там одна инженерка, насколько я вижу. Заехали гелионы. Дайши вот сейчас играет просто, как я не знаю, сами знают. Точнее, я-то знаю. Не хочу озвучивать часто просто. Вот. Гелионов отдал. Здесь надал. Дроп отдал в итоге. Рипера вначале слил. Он там с Джонни Рикой бился-бился. Дайши и улетать не стал вообще в итоге. Реводжера есть минус. Либератор. Как вообще... То ли дальше и дальше отдается, и Джонни Рик это все хорошо делает тоже. Дальше третьей сэшки пока нет. По боевому лимиту что у нас, кстати, хороший вопрос. Тридцатка общая разница, но по боевому больше намного Джонни Рика. Сейчас дальше выбегает в центр. Нужна удачная какая-то атака дальше сейчас, чтобы получилось что-то сделать. Сканит дальше. Видит новый криптумор, герой Марик просто забрил криптумор. Скан тратить на один криптумор. Ну ё-моё, дальше, это ж что, нужно что ли тебе? Так, здесь линги Марика сгрызли очередного. Потери уже 1300 на 300 там как-то. ЦЦшки третий не заказан, здесь реакторов нет. Дальше готовят какой-то выход с одной базы в итоге. Нужно фугасы это заказать обязательно. Насколько он будет эффективным, этот выход, пока предположить сложно. Грейды милишные на лингов делаются, но Роуч и Реводжеров строят при этом всем Джонни Рика. Дальше загружается и полетел сейчас так. Сколько танков у Дальше? Три вижу. Два в медиваке, один по земле едет. Щиты стимпак будут готовы в течение нескольких секунд. То есть щиты готовы, приходит Дальше. Танки дропаются сейчас. Есть и Либератор один. Стимпак, крип весь выбивает сейчас очень жестко. Причем дальше. Еще один скан пошел. Еще один криптумор выбивает. Танки нужно перевозить. Ближе еще нужно перевозить. Дальше смещается куда? К центру смещается. Еще прирост сильный сюда ведет такой достаточно. Танки ближе подходят. Джонни Рик собирается с двух сторон врываться. Дальше стимпач с овера подбривает. Пошла атака, нужно стимпачиться дальше, атаковать самому. Пошли фаерболы. Либератор живой пока, Либератор. Хорош, но уже не очень-то живой. 90 на 160, Джонни Рика сминает. Сейчас дальше это 3-2 в итоге. Судя по всему, сейчас будет еще битва у нас. Да, третьей ЦЦшки нет, там 2-2 уже. Вообще, Джонни Рика уверенно сейчас до победы доведет, я уверен, эту игру. Четвертый тут Джонни Рика. Еще дропчик дальше летит. 188 на 104. Не, это по лимиту совсем проклада какая-то. Один 191. Дальше там армори. Че, 2-2 решил сделать, что ли? Молодец. Инженерка только одна пока, к сожалению. Так, здесь видеоварки сегодня Рика сбивает. Королев не затрансфюзил косяк. Очевидно. Хлам дальше все сливается сейчас. В натуре ставки где-то есть, что ли? Все, везде медиваки потерял.
Потери он 7700 на 4000 в этой игре. Все, 2-2 грейды готовы. Практически. И зерк вперед выдвигает. Все, изменение. Оп, 2-2 становится. Линги идет вперед в итоге у нас в зоне Рика. Линги врываются очень жестко. 2-2-то грейдами. Есть 2-2, и как не было, так и нету дальше. Либераторы что-то там куда-то стреляют, но их недостаточно. ГГ пишет дальше двумя большими буквами G с восклицательными знаками. Ну что же, кто от Миллениум следующий? Шоу-тайм. Орбитальную верфь выбирает. Поехали, ребятки. Шоу-тайм Джонни Рика, ПВЗ.
Так. Прошу прощения, отвлекся на какое-то время. Кибернетка пишет, что меня тут отвлекают. Отвлекают. Здесь Nexus после гейта стандартный. Здесь у нас стандартная хата, третий пока не вижу, через му Джонни Рика предпочитает сыграть. Не хочет он играть как-то понадежнее, там, я не знаю. Не понадежнее, а похалявнее даже. То есть он, получается, играет понадежнее, но в итоге может эта надежность привести к отставанию через мув. А может Джонни Рика и подгрызть попытается. Например, третий Nexus вероятный от Шоутайма. Но Шоутайм, видя то, что там мув, он предпочитает Старгейт. Поставить... То есть тоже понадежнее сыграть через Оракула просто-напросто. Пробка не уйдет никуда уже, конечно же. Гейта у Шоутайма решил, что лучше побольше адептов добавит и потом подпушит, видимо, Шоутайм и Оракулом прилетит, чем... Так, Старгейта не видел Джонни Рика, но уже строит в итоге спорки. Тайминговые пошли, боится. Nexus запиливает, Оракул прилетает, вот он дрончик. Дрончик становится споркой. Ничего не убивает Шоутайм в итоге, но хоть Оракула не потерял, и то хорошо. Оракул улетает, третий Nexus уставится, так что нормально более-менее. Подстраивает Фениксов. АПМ 320 у Джонни Рика, большой АПМ, Шоутайма 260, тоже не маленький, не самый большой. Все-таки двух дрончиков отшакалил все-таки Шоутайм. Два дрона — это так себе результат. Здесь у нас еще один овер есть. Помнит ли Шоутайм о том, что здесь еще один овер есть, вот он улетает. Ну что, адепты... Нет, адепты не врываются. Передумал Шоутайм врываться. Старгейта уже два Феникса. Кстати, с двух Старгейтов строится. Есть Роба. Здесь четыре пилона на третьем Нексусе.
Оракул пытается все еще что-то подрезать, летать. Кстати, вот здесь вот можно пару дронов-то подрезать, на самом деле. Тут с другой стороны Шоутайм прилетает. И не пару, а даже целых 4 подрезает дрончика Зергу. Фениксы прилетают, оверов начинают уже везде разбирать. Что случилось-то такое? Так, ребят, я хз. Чё за борода такая? Не знаю, почему такие лаги происходят, но я отписал в конфу, надеюсь, посмотрят. Здесь у нас выход на четвертую идет. Выходит, у нас Шоутайм на четвертой Нексус, овера только с энтрями может убить сейчас, но убьет. Феникс улетает, 137, 167. Ой, Джонни Рик полимит, четвертая хата есть, но такой мясной достаточно микс у Зерга. Пытается Immortal сгрызть, но Immortal он не прост. Развалил вместе с Мазеркором и с пилоном лингов. Десять люркеров строят сейчас Джонни Рика. Ну, Шоутайм не стал ломиться, как-то подзатянул. Посмотрим, что сейчас в итоге будет. Ну, шторм есть, все технологии есть, которые необходимы для битвы против Зерга, в принципе. Месторождение минералов выработано. То 89, 196, 200 в 200 практически битва идет. Шоутайм бегает туда-сюда. Сталкеров вообще в миксе нет, по воздуху никто и не дерется, блин. Призма полетел. Ну, призма-то это хорошо, конечно, но что она там сделает? Здесь линги прибегают, сделки накидываются. Отдает Джонни Рика лингов некоторое количество в итоге. Нормально стало, ну, слава богу. Я не знаю, что это было, как бы он там... Пишет в конфе человек, что даже пришлось стоп-стар делать, вообще нахрен стрим отвалился. У меня, по крайней мере, не отвалился. Greater Spire. Эти темпесты строятся. Обсервер есть. Где обсервер? А вот он летит сзади обсервер. Идет Шоутайм вперед. 3 Immortal, 4 Архона, Адепт и Зелки. Пусть он с Феникса летает, что-то тут роучи бегают по карте.
Ой, 15 я вижу люркеров. 15 люркеров — это жесткое количество. У Зерга 3 единички грейды, кстати, у Люры атака есть, но дальше он милишные продолжает делать. Здесь врыв от Роуча идет. Все мимо как-то вот этого... Как его там? Ну, поняли. Проходит. Так, Феникс и Роуч поднимают. Нужно еще один оверчаш на второй пилон выставить. Здесь призмы варфит шоу-тайм. Пытался улететь призмой и не улетит, да? Зилки отдались. Здесь Роуч всех минуснул фениксами, пилончиками. Молодец, шоу-тайм. Пытается расшатать. Я вижу 8 брудов сейчас у Зерга заказано. В стиле Блая. Люра бруда. Но здесь много люры и много бруды. Телепортируются адепты. Прям под брудов телепортнулся. Ну, хоть брудов спалил, и то хорошо. Юнит жесткий очень, брудлорды. Собирается такое у меня ощущение выйти вперед сейчас. Зерг, да, выходит вперед. А есть чем брудов от воздуха-то прикрывать? Нечем. 3 королевы, 1 гидралиск. 6 карапторов строится. Здесь 2 карера шоу-тайм заказывают. Прям карера? Ну, карера — это хороший юнит, на самом деле. Но нужно их применить грамотно. Если дадут отстроить. Гравитационная катапульта, кстати. Один темпест, а далее карьер от шоу-тайм пошли. У него плюс 2 уже на воздух. Еще надо... нет лимита больше на карьеров. Заходит Архона и Мортла короли... Мортла Зилки сюда заходит. Пытается шоу-тайм что-то сделать. И темпестов уже 6 штук. Ё-моё, я даже не заметил. Так, архончики тут с лингами разбираются. Линги решили архончиков окружить. Одного минуснули, но остальные справились. Здесь штурмом поливает шоу-тайм с разных сторон. Старгейтов добавляет реально много. Карреров все больше и больше становится. Грейды на все-все-все делаются уже. Карреров 2 штучки вылетело сюда. Лично сделки приходят, сделки отдаются, конечно. Попытка забрать дрона не оканчивается удачей совсем. Нужно больше карьеров шоу-тайму. Вот у него лимит высвобождается. Темписты нахрен не нужны больше. Темпистов достаточно. Мазершип можно заморфить сейчас. И идти вот этой всей хрени убивать уже оппонента своего. Чего ждать-то? Брудов уже 12 штук. Зерк преимущественно на воздух делает ставку. Меняет хату шоу-тайм в итоге. Еще 2 старгейта строит. Сколько старгейтов-то он собрался настроить здесь? 6 штук уже есть. Полный свич воздух идет. Ну, третью атаку нужно заказывать. Вторая вот кибернетка готова, насколько я вижу. 3-1 грейды на воздух делать и по земле делать. Так, пятый Нексус шоу-тайм начал добывать. Фотонок много у него здесь. Нужно газ начинать добывать, да, что он и делает. Минеральчики сдает, кстати, молодец. Очень большой шоу-таймчик-то. Ну, вот архоны и сентрипси, штурмовики, они понадобятся. Ну, сентрям нужно было энергию оставить, потому что Guardian Shield важен. Джонни Рика по воздуху добавляет вайперов против воздуха. Грейдов. Так, 2 спайра работают, да, грейды делаются. Вот шоу-тайму не надо сидеть, сейчас там вайперов станет такое количество, что
Просто он не сможет драться в итоге с ними. Вижу три дарка где-то. Какие к черту дарки? Вот это вот уже перебор. Выходишь в армаду, строй армаду, дерись. Темпесты, карреры, три грелки есть. Уже полноценная армада фактически. 3-1 грейды на воздух делается. Нужно бустить. Армор тоже воздушный нужно бустить. Здесь есть оверсир, да, архибес полезно выходит. Приходит шоу-тайм и уходит. Че он уходит? Надо давить дальше. Продолжать. Ну что, пошел темпестами давить шоу-тайм. Так и надо, темпесты спереди, остальное все сзади. Нидус на мой, надо уходить, 3 темпеста забыл, минус 3 темпеста. Провальник шоу-тайм, реально. Так можно и всю армаду провалить просто-напросто. Берсер минус, здесь Нидус в другом направлении в итоге. Шоу-тайм, и тут зилки какие-то две штуки стоят. Ну, чё он ждет, я не понимаю. Ну, 200 лимита тебе. Ну, иди ты шатай. Ну, грейды хорошие. Луки переагрились, Нидуса. Здесь непонятно, что происходит. И шоу-тайм гоняется всей своей хренотнёй за Нидусами. За вот этими смешными. Ну, что за бред вообще? Второй армор воздушный. Поля там третьи пошли. Грейдов делается масс вообще сейчас. Масс. Штормов до хрена. Нету мазершипа вот к этому миксу. Без мазершипа этот микс не такой дико сильный на самом деле. Архоны грейжные 3-2 фактически. А им и не нужно на хп особо, потому что на 10 хп грейды это там смерть. Так, груды здесь. Пошел замес. Ревелейшн пошел, оракула притягивается сейчас. Но оракул улетает, там не было. У чего шоу-тайм боится, я просто не понимаю. У чего он боится сейчас? Ну в стек больше еще сейчас все поставь. Просто сплит и иди в атаку. Архоны нахрен не нужны. Так, выпускает мух карьерами, получается, что ли, или что? Да, насколько я понимаю, выпустил мух. Ну так карьерами выпускать мух вот так вот, это полный тоже идиотизм и непонимание игры. Почему? Потому что мух нужно выпускать. Вот, выпустил на мэника, а здесь юниты стоят. Если они улетят, хотя бы здание не развалят. В итоге ты выпустил ресурсов просто, я не знаю, 1000, если не больше. И она сейчас подохнет через минуту. Ну блин, умеешь, не берись, называется. Дарк на сплэша сливается через здание. Возвращается шоу-тайм. Ну и что, сейчас вот сольет Лерузер, сольет все, построит воздушных юнитов и все. Будет невероятно тяжело. А армадой нужно понимать, когда ударить просто. Что, Зерк и в уходе расшатывал эту армаду просто легко достаточно. А в Лотве-то вообще... В Лотве-то тем более свайперовским скиллом с этим... Порежут его скоро, но сейчас пока и не порезали.
йога дропает. Ну, шоу-тайм Аббас, правда, был, конечно. Но... Можно старгейты восстанавливать. Сейчас 3-2-3 воздух станет. 3 полей, 2 армора, 3 атаки. Там 3-2 только. Грейды на воздух лучше. Ревелейдж накидает, юнитов, походу, не прокликивает оппоненту какие там грейды. Потому что очевидно, что нужно убивать сейчас идти. Земля, что самое главное, грейженная полностью практически. То есть можно после битвы, после... Вот в чем плюс шоутаймовской ситуации? Он не сразу в армаду выходил. После битвы по воздуху он может свичнуться резким образом просто в землю сейчас. Тут ошибка, шоутайм не понимает, что ключевой компонент в армаде в такой это мазершип. Ну, все, вайперов энергии нет, тут, ну... Не глупость ли? Весь лимит по воздуху летает. Боится брудов. Ну ты... Блин... Блин, бесит, когда на неопыте в армаду так играют. Конечно, контроль там хороший, но он просто не понимает, что делать надо. Да все, у вайперов энергии не было. Че брудов-то бояться? Делись с карапторами, бруды подохнут потом, у тебя все по воздуху стреляет, бруды только по земле. Заходит еще раз сейчас, шоу-тайм. Пошла атака. Зеленка пошла сейчас или не пошла. Зафидбэчил все к чертям вообще. Зеленка и не пошла. Так, мухи прессуют карапторов. Зачем дерется сейчас зерк с мухами? Мухи-то хорошо их распрессовывают, я вам скажу. И опять все выпустил никуда. И нету минералов. Ну что за, блин, идиотизм-то? Ну куда ты выпускаешь этих мух? Ох. Мух вообще нужно в крайнем случае выпускать только. Либо когда ты прилетел шатнуть и телепорт назад сделал, вот на базу выпустил. Либо в финальном замесе, для чего мух эффективно выпускать? Их выпустил, как бы, например, если минералов много. Зерк начал бой, а у тебя новые подстраиваются. То есть ты получаешь мух фактически больше, чем есть в карьерах. Шоу-тайм уверен в своих силах, что-то прям... Остались вайперы еще. Как-то нудно-то. Когда вот нудно, когда уже должно все произойти, ничего не происходит. На мейн шоу-тайм залетает, неужели? Темпестов оставил сзади сейчас, просто красавец в кавычках. Штурмовик заходит, фидбэки, куда пошли, вайпер? Ой, Микоза, мух поймал сейчас. Так, мух часть выпустил, шоу-тайм, не часть, точнее, а большую даже часть, я бы сказал, шоу-тайм сейчас мух выпустил. Груды летят вперед. Да прикрой ты их, штурмовиков-то своих, ё-моё. Ведет по земле. Вот мазершип нужен для чего? Для того, чтобы штурмовики, например, не отдавались. Прилетает Мазеркор, шоу-тайм телепортнулся домой. Потери, почему просто такие гигантские? Он мух своих выпускает, их вот 93 уже погибших мухи. Шесть секунд, кстати, строится интерцептор. Так, здесь зелки приходят. Вот одновременно с зелками нужно шатать тогда лететь. Три-два грейды здесь. Инги 3-3, но зелки тоже полностью практически грейженные. Так. Его нашел.
чувствуешь сам, а у нас сколько банись, если считать не умеешь. Убить, пожалуйста, не надо. Мазеркор летает? Что? Что мешает сделать мазершип из этого мазеркора? Телепорт шоу-тайм делает, сделки здесь очередной раз хату минусуют. У Зерга нет особо ресурсов. Ну, шоу-тайма лимит хороший сейчас. Вот сейчас по потерям. Ну, хотя по потерям, все близко. Идет шоу-тайм биться. Что есть у Зерга? Давайте посмотрим просто из юнитов. 5 инфесторов, 26 корапторов, 10 брудов. Все, ни хрена больше нет. Вайперов нет. Вайперов нет, можно не бояться. Просто смело драться можно. Блин, шоу-тайм затянул просто невероятно сейчас. Опять что-то облетает. Ну куда? Ну опять выпустил мух. Я могу никуда. Вот нам выпустил никуда. Часть на Микозе отдалась. Опять лаги. Опухоль атакована. Наши войска атакованы. Наши войска атакованы. ГГ в итоге. Четыре два миллениум. Что, ждем второй кланварчик, как я понимаю. Он сейчас начнется.
Так, короче, ждем мы продолжения. Так, захожу на следующий кланвар.
Так, ребят. Короче, ребят, я просто про лаги писал, прошу прощения, потому что, ну, вот, не знаю, у меня какая-то хрень, там пару человек еще жалуются, что что-то не то. Остальных вроде все нормально, я не знаю, как бы, особо ничего не понятно. Ну что, Киллажур, видимо, отруд стартует от Mia Team, я не знаю кто. Так, ну что, готовы там, я не понимаю, или нет? Следующий это Кланвар. Будем надеяться, что да.
Так, Starbuck против Кэтса, первая игра. Кэтс стримит и играет, что ли? Прям молодец. Сейчас черкать будут, потом... Так, что-то они тупят долго так, а? Дайте-ка я пока поставлю хоть чайник, ё-моё. Так, ну что, сейчас черкать начнут. Я случайно точки какие-то написал. А, он капитан вроде. А, капитан будет черкать, так игрок, наверное, черкать будет, не? Лилик, я давно смотрю в чатик, просто уже как бы время позднее, народ немного, вот ты дурачок, немного или это, или нормально все-таки, вот, все нормально, тут как бы ничего не происходит пока, хорош блудить уже, вот. Заморфился. Мазила пятница, что ли? Что тут? Синие. 23.06 сейчас будут возвращаться. Подсиневшие тела, да? Затолстал, да. Сейчас я еще горло прополоскаю заодно, пожалуй.
Так, пошел инвайт, запрыгиваю. Сейчас горло прополоскаю и вернусь к вам. Все, сейчас все начнется, ребят. Так, Root Jesus, это не Action Jesus, который шестой пул постоянно делал воле еще давно как-то. Похоже, что он. Я давным-давно как с ним на лане, мне кажется, играл даже. На каком-то типа DreamHack, что ли. Чали, спокуха. Чали, прекрати. Ну что, ЗВЗ, ребят, начинаем наконец-таки. Наконец-таки начинаем. Все, ребят, я здесь, микрофон-то врублен, да. Отлично, микрофон врублен. Второй кланвар начинается с ЗВЗ.
Мигранты обнасиловать могут. Ну вот, мигрируешь и займешься. Ну что, у Action Jesus 2 газа? Тут у нас мув у Старбака пошел. Старбак более стандартно играет, Action Jesus что-то мудрит вообще, если честно, конкретно как-то прям. Ну, Старбак очень сильный игрок, он рут вообще пробрить может в хлам. Я не знаю, будут ли они серверами меняться, ведь рут-то команда американская, кстати говоря. Может быть, потом серверами и поменяются. Блин, если это после каждой игры будет это происходить, это будет нудно очень, конечно. Ну, в руте есть киложуру, еще он тиран, так что, наверное, ЗЛЗ все время не будет. Если Кэт будет играть, Кэт тоже Зерт, по-моему. Оп, спорку заказал, отменил экшн. Торстейн поддержал ваш канал на сумму 100 рублей ровно. Пятница, пами, пиво, сухарики с чесноком и стрим. Спасибо за стримы. Спасибо, Торстейн ТВ. А вот пиво поменьше лучше, поменьше, поменьше. Спасибо за большую за поддержку. Спасибо большое, ребят. Сейчас поставлю протосы, им скажу. Слышишь, черти метнулись протосом играть все. Это клан вар. Сами решаете, как играть. Прибегает Старбак. Action Jesus вообще не... Что он делает? Ё-моё. Его просто сбривают. Дроны дерутся с лингами. Дроны сгрызают лингов. Нет, дроны не сгрызают всех лингов. 15... Ну, дроны отбили всех этих лингов, но 15 погибло из них. Это печально, конечно. Еще Старбак наверняка дрончик фокуснет одного, а то и двух. Нет, одного пока фокуснул. Здесь мува нет до сих пор, зато спайр заказан на второй базе. Ну что ж, молодчага. Action Jesus. Мув роучим у Старбака. Все, не фокуснул он дрончика. Еще на 16 в общей сложности убил. Роучи строится. Ну тут с мувом просто убьет. Сейчас ГГ Action Jesus вынужден будет писать. Не помню, это менеджер что ли, Jesus? Или кто это? Почему он за странные билды играет вообще? Он в лоту что ли не играл? Я чуть не понимаю. Задержка 2 минуты, да, помните, потому что это клан вар, как бы, и тут есть задержка определенная. Роучи что-то там ловят, гоняют каких-то лингов у Старбак. Еще 7 роучи строится, но он, смотрите, он вообще не строит сейчас, что самое интересное, ничего кроме роучи. То есть он хочет по земле чисто оппонента, походу, пробрить. Он спайр же видел, то есть он хочет просто наказать таким образом, что ли, своего соперника. Похоже на то. Все, роучи мув доделся. Мутка еще не готова. Какой-то гидроден пошел странный. А, Jesus это и есть Кэтс. Он менеджер, что ли, или нет? Что-то он вообще хрень какую-то делает, по-моему, не? Или Старбак. Ну, Старбак, кстати, сильный игрок. Он сначала пропал, потом вернулся. Но он разваливал всегда лучших. Зачастую. Так, здесь роучи линги разваливают мейн, здесь роучи линги разваливают вторую базу, 124-62. Все вообще, Старбак решил пробрить роучами в итоге с лингами. Муталис чуть там бьют, рабочие все на мейн уехали. Рабочие катаются, 28-48 по рабам, Муталиска все больше и больше. Рабочие все падают и падают, а роучи все бегут и бегут. Лингов бы... ГГ пишет, Кэтс. Ну тут он с королевами завтыкал то, что линги так ворвались, конечно.
Ждем следующую игру. Торстейн поддержал ваш канал на сумму 100 рублей ровно. Буду поменьше пива, наверное. Ждем вторую игру, правильно. Поменьше пива. Главное, водкой не шлифуй. Спасибо за поддержку еще раз. Ждем следующего, еще пока не происходит. Джим Райзинг, следующий. Зерк ТВ по-другому разговаривает. Ну так это ж Зерк ТВ, ТВ. А я человек, понимаешь, я здесь сижу. Ой-ой-ой. Зерк ТВ. Добавить пиво в список поддерживающих сегодня. В
Блин, ну он не входит в топ-3, понимаешь, пока. А новый день еще не начался, еще 37 минут целых. Поэтому, блин, будем честными, Кайло. Game47, спасибо, что поделился, что Юник заставил Стрэнджа. Ну, при чем здесь это? В БВ с Кэтсом? Нет, за БВ с Кэтсом не припомню, чтоб играл. Че так долго-то они все делают, не понимаю. Он говорил, что он ВВшник. Не, ну он, я помню, давно играл, просто я не помню, что с ним играл. Я с американцами, с немногими играл, на самом деле. Там же не было ладера, поиска, как бы там все вот играли на сервере, как-то играли. Пошел хост, наконец-то, я уже заждался, зовут меня. Так, сегодня в 1:20, в 1:20:09 по московскому с Байконура будет Протон стартовать еще.
Замечательно. Если до часа дотяну, посмотрим. Так, ну это не Ютермал, просто искал аккаунт, по ходу дела на европейском сервере игрок. Вот. Ну что, еще одно ЗВЗ. Я надеюсь, Старбак церемониться не будет. Я понимаю, это Джим Райзинг с ним играет. Масит лингов сейчас, кстати, играет этот Джим Райзинг. У него уже 8 штук есть, и еще много строится. И Роуч Ворон еще, между прочим, пошел. Все это линга и роучи пуш. Сначала будут линги врываться, потом будут роучи идти в дотекание. Причем Старбак это... Ну хотя нет, он спалит, что линги к нему побегут сейчас очень скоро. Ну сам линга все 4 штуки строит. Сюда Джим Райзинг такой розовенький, а здесь фиолетовенький такой Старбак. Роучи заказано, Старбак контратаковать собрался, что ли? Похоже на то. Линги прорывается на мейн, минус, ё-моё, 2 остается. Вот это фейловый врыв просто целиком и полностью был. Сейчас линги прибегают здесь. 3 роуча больше нет, ни хрена вообще. А, нет, 4 сверху еще вру. 7 роучи. Линги врываются. Королеву окружает. Королеву не прикрыли роучи. Минус королева. Пытается дрончиков еще Старбак подгрызть. Видит, что роучи много. Понимает, что будет пуш. Сам строит лейер. Роуч урон есть. На 10 рабочих больше. Ну, здесь роучи линги вперед выдвигаются. Лингами нужно отойти. Но 5 на забегание лингов здесь сейчас оставлены были. Забегает в итоге, здесь нечем... А нет, 2 линга вышло. Да, есть чем встретить в итоге. 3 плеточки строит Старбак сейчас и собирается еще роучи дозаказывать явно. Лингами убежал. 19.33 по рабам. Десять роучи Старбак заказывает. Тут, кстати, Беллингнес почти готов, то есть... Чисто не просто роучи будут, а роучи линга-беллинги будут. Ну, 3 плеточки есть, их сплетануть бы немножечко не мешало бы. Так, здесь бейны морфятся, роучи выходят. В итоге что мы имеем? 11 роучи в 9, там 22 линга, 5 бейн. Бейнов мало, плюс 3 плетки. Беллинги навряд ли до плеток дадут еще. И реведжер есть, фаербольчик пошел, отвлекает реведжер. Беллинги в молоко все сливаются. На плетке наламывается сейчас Джим Райзинг и разваливается. Пишите. Еще замечательно отконтролил Старбак ГГшечка 2-0.
Ну, чувствую, тут Starbuck на изиче просто прокатит всех, если Европа будет. Ждем следующего игрока. Так, надо было чуть-чуть повторчик дать. Ну что, килажур следующий. Ну что, ТВЗ хоть.
Все, поехали наконец-таки. Чай же заварил. Черт, очень побри. Старбак 2-0 ведет. Если киложурчика сейчас пробривает, то тогда 3-0 поведет. И я думаю, что там 4-0 не за горами тогда. До 12 сегодня, может, и уложимся. Да и надо укладываться с 12.30 стримлю. Скоро 12 часов уже будет. Привет. Ты Перельман же или кто ты? Перельман, Муриман, блин. Риперы от Киложура. Прогноз делать? Прогноз ветер северо-западный, относительная влажность воздуха. 60%. Температура плюс 2. Вот. Ветер западный. Давление 750 миллиметров ртутного столба. Так, ладно, короче, давайте игру смотреть. Риперы летят вперед. Что же у нас? Старбак видит рипера, Лингом мув делает, королев строй, сейчас выйдут первые. Может, криптумор имеет смысл поставить. Криптумор не ставит пока. Ух, дрона от газа откинула беднягу. Рут гидра где? Хороший вопрос, кстати. Если есть гидра, то он может выйти и брить начать, например. Но я не уверен, есть ли гидра вообще. Почему он-то вообще не выходит? Так, все, лингов всех минуснуло. 16 лингов ставит сейчас. Строит. Старбак, королев уконтраливает, королев пока не теряет, мув сейчас будет готов через пару секундочек. Все, линга мув готов, киложур это заметил, делается лейер, делается роуч ворон, то есть собирается киложура сейчас пушить в итоге. У нас не пушить, а нидусом вообще убивать собирается киложура. Старбак ставит плетку. Так, рипера потерял одного, больше не терял пока. Просто про какой прогноз ты говорил, вот в чем вопрос. Это основной. Ну что, два роуча вижу, Нидус-то где? И зачем тогда... Ой, тут ты... Риперы строятся до победного конца, посмотрите, у Киложура. Он не собирается отменять этих чертовых риперов. А где Нидус-то? Или передумал уже Нидус Старбак делать? Гранатометчик, черт.
Рипера, да это еще Реведжер есть один. Еще 6 троу еще строится, Реведжер начинает выходить. Все, с Реведжерами что-то там погнал, погнал Киллажура, погнали наших городских. Вот. А мы ртутным будем мерить. Нидус попер. Здесь переход идет в Рипер. Сколько их? 10 штук на данный момент. Где они все летают-то? Так, чуть на фаербол не попил. Что, Нидус пошел от Старбака. Киллажур возвращается реперками. Пытается двумя... Оп, заблочить пытается Нидус, кстати. Ну и риперами гранат туда можно, да, накидать, получается. Так, реведжеры выходят. Охренеть, разорвало вообще Старбака. Еще один Нидус на лоу-граунд пошел. Посмотрите, как Киллажур элегантно отбился. Это было что-то просто сейчас. Хорошо, мне понравилось вообще. Но не отступает от идеи занидусить вообще Старбак. Поперли Роучи, поперли Роучи. Реведжеру. Один Реведжеру. Заходит сюда. Но риперов столько, что гранат очень много. Еще один Нидус пошел на вторую базу. Заходит сейчас у нас. Так, собирается в другом направлении. Вылезает сейчас опять же у нас, как я понимаю, Старбак. Одна королева успела выйти. Красавчик Киллажур очень четко риперами кидает гранатки. Все провалилось. Провалился Нидус. Ну что, Киллажур пробреет, что ли? Блин, а мне нравится, как этот паренечек-то все сделал. Пускается Киллажур. Минус Старбак. Просканил, крипа нету. Ну, со сканом поспешил что-то. Хотя крипа много. Криптумора не было. Крипа много, поэтому и поспешил. Нужно идти убивать просто. Все, что ждать-то. Щиты не заказал, правда, Киллажур. Вот это очень большая ошибка с его стороны. Зато армор заказал. Щиты тоже заказал. Видел, что щитов нет. Третья сэшка есть. ПМ хорошего Киллажура, прирост еще сюда везет. Мне нравится, как он контролит Киллажур достаточно четко. Что-то бегает за вперед, вот этого я не понимаю пока. Что бегает Киллажур? Бегает Старбак. Два танка. Мариков что-то не разгрузил. Так. Киллажур бой принимает. Стимпачится. Микос мимо что-то от Старбака пошел. Гранатки можно было выкинуть риперами, чтобы пораскидывать немножко. Гранатки не выкидывает.
О, фаербул и килажур не попадает. ВП, ГГ, Старбак. Ну, тут, конечно, Нидус... Нужно раньше было Старбаку Нидус, блядь, как-то его в какой-то момент линги просто запрессовали, я чуть не понял... Ой, точнее, риперы запрессовали жестко. Зря он плетку ставил, я понял только одно. Стационарная оборона против риперов современных масс, она вообще не работает. Лучше королеву лишнюю построить. Плетку просто риперы за пару врывов минусуют с помощью гранаток. Либо перекаутить постоянно. Были четыре. Ну что, кто от меня-то дальше? Я не знаю, кто там есть. Фроза З такой там тиран есть, я помню. Может, еще кто-то? Какой-то медленный клан вар этот по сравнению с предыдущим, а я уже в туалет хочу, еще чай пить не начал. Thank you.
Так. Да вот красавца-то не заинвайтил меня, а удает. А я что-то сижу, кукую, думаю, сейчас заинвайтит. Такой фейл, блин, вообще. Так, ну ждем. Ждем. Ну что, должна игра-то появляться, не? Тиран, какой-то киллер, киллер 5. Да он в АФК, блин, там не пересоздать. Просто он забыл меня заинвайтить, а я как бы и не пытался ворваться. Не, зато можно в туалет сходить спокойно. Сейчас приду. Не надо тупить. Все, я здесь. Блин, какие-то не слабые антибиотики я пью сейчас. Как в больнице, когда вот после операции лежал, кололи, когда в туалет ходишь и пахнет как бы антибиотиком чисто. Продукция моя.
Серьезно это. Серьезно. Ну что, два рипера залетают сейчас, там Марики Гелиона. Один рипер минус, Гелиона прогнал. У Киллер Файв делается медивак, у Киллажура не делается медивак. Что, вычинивает Гелиончика Киллер Файв? Я не знаю, кто такой Киллер Файв, правда, что за игрок. Ему можно сейчас Марики Гелиона дропнуться. И будет очень больно Киллажуру. Возможно, тут банша строится, как бы она может не успеть достроиться. Полетели Гелиона Марики. Что за бред-то он делает? Можно было Гелионами поехать, Мариками полететь всеми. Решил часть оставить, чтобы дропчик принять. Ну, посмотрим, что из этого выйдет. Прям в минеральную линию в наглую прилетает. И дальше что? Банша полетела, инвиз делается. Полетел домой. Викинг ждет, контроль кривоват. Можно было баншу не отпустить вот до... готовности инвиза сейчас было вообще четко, но не законтролил таким образом. Все, демедженное мясо, Киллажур, медивак, хочешь не отпустить, ускорение есть, улетает, молодец. На последнем выстреле улетел. Банша там атакует, все атакуют. Сбил баншу все-таки в рейндже скане было. Идет выход с танком от Киллер Файва. Заходит Марики, все взрываются. Как же он боится заходить сюда. Боится заходить, в итоге развалился. Здесь есть Рейвен. Киллажур разваливает все, лимита больше. У желтого тирана нету базы, у Киллажура есть. ГГшечка пошла походу, да? Минус все вообще сейчас потерял Киллер Файв этот. Киллажур разваливает, я сейчас даже в батлнет гляну. Не, еще в игре пока. Еще в игре. Ну, две КСМ-ки танк убил. Убьет и больше. Три. Три КСМ-ки на танк медивак не самый лучший размен. Пятьдесят восемь семьдесят девять по лимиту.
Килажура почти стимпак готов. Сколько-то в линию стоит у него странно. Причем вылетающие бабочки. Да, в Африке там много всяких веселых штук бывает. Да и не только в Африке. Ну что, пока игра затянулась, не вижу развязки пока близкой, прям такой. Вроде как Килажуру не наломится так, чтобы убить прям в лоб. Четыре медивака дроп от Килажура идет. Ой-ой-ой, какой дикий дроп. Дикий дроп. Танки в Сич, 4 штуки. Марики, стимпачиться будут. Нет, стимпачиться Килажур. Не сразу, но все-таки простимпачиться достаточно быстро. Выбивает танки, все оппоненту отобьются. Сейчас, я не знаю, желтые тираны или нет. Я очень сильно сомневаюсь. Килажур, правда, все танки что-то наотдавал. Тут как-то нелепо. Нужно еще б сюда медивак ГГВП. Оп, Ревчик сегодня празднует день рождения. Да неужели? Поздравляю Ревчика с днем рождения тогда. Желаю здоровья и в StarCraft всех наказывать конкретно. А еще... Не просто там в качалку ходить, а чтобы, ну, как Брюс Ли, чтобы все разваливать щи. Чтобы фраер больше не толкался на ланах. Вот. А Ревчик чисто ходил, вот, ну, никого не трогал, всех защищал. Че я несу вообще? Ну, долго стримлю уже, да. Вот. Такие вот дела. Ну что, начинается Килажур против Фроза. 2-2 Килажур делает, и сейчас, возможно, Килажур сделает 3-2 уже. Приветствую всех, ребят, еще раз. ТСМ готов. Помните, что завтра ВЦС у нас финальный день. Завтра определится, кто на лан поедет. И там Блач будет участвовать, как вы понимаете.
готов. ГСМ готов. Завершено. Так, от Фроза 3 барака Рипера, от Килажура и от Килажура 3 барака Рипера. Но от Килажура-то 3 барака Рипера дефенсные, ребят. Я такой ТВТ-шечки не видел давненько, чтобы Риперы с двух сторон были. Это прикол. Килажур за контроль же, за контроль! Ничего не законтролил, провальческис. Охренеть. Фрост на ровном месте, Килажура и развел сейчас. И Килажур хоть одного реперка поймал, и то хорошо. Гранатами откидывайся ты, ё-моё, что ж ты творишь-то, друг ты мой чудесный. Молния добывает, ни хрена. Фрост наваливает, рабочих взрывает хорошо, рипера взрывает оппонента. Все, расконтролил. Одного рипера потерял, потерял игру называется. Красавчик Фрост. Мастер рипера Килажура сейчас пробрил. Или не пробрил. Не, отдался в итоге. И Килажура рабочих больше. Как Фрост умудрился отдаться-то здесь, я не понимаю. Как и ложил контролер. Пытается ворваться. Два рипера на два рипера. Привет, Воронеж. Во сколько стримить я начну? Хороший вопрос. Килажур не получил своего рипера, добился, что ли? Показалось, что так. Ну, вроде нет, не должен так он был делать. ГГ Фрост пишет. Полетали, полетали. Успел Фрост побыть фаворитом уже здесь, а потом провалился просто. Так, ну что, новый день, начнем с чистого листа. В новый день и поддержка новая должна быть. Как-то так. Ну, уже, видимо, завтра. Сегодня что-то... Что-то вяло текуще все как-то очень прямо. Ну что, Килажур прям реверс-скилл хочет сделать сейчас. Сделает ли? Вполне возможно.
А не, не свою, он застрелил, я видел там, последний выстрел сделал. Желтый рипер, все понял. Завтра в 17:00 Россия, Китай, 20:00 ВКС начинается вроде как. Короче говоря, я завтра что? Я завтра, может быть, ФП начну часа в 4. Я не знаю, у меня завтра дела, как бы там буду с женой ходить по делам днем. Вот, и потом вернусь с Дашей, как все сделаем. Короче... Там уже по обстоятельствам. Так, заскочу в игру, сейчас пойду потом. Глаза расслаблю хоть немножко, а то что-то достал компьютер уже. Так, захожу в игру.
Так, Мия Вон Комет. Я не знаю, кто такой. Но в Мия команде Старбак. Он либо всех выигрывает, походу, либо никто никого выиграть не может. Нет, Протон в часть 20 стартует. Да ну какой Протон, час 20 до Протона, еще час целый, сейчас кланвар кончится. Я сам посижу, посмотрю, наверное. Так, наоборот. Че мне там комментировать? Да я ссылку могу скинуть, хочешь скинуть тебе в чатик. Я ж могу стрим оставить тупо включенным. Я не буду сидеть все это время, да, это до Протона комментировать. Килажура, два барака. Два барака быстрых у Килажура. Факта пошла. Здесь Рипер и факта. Так, здесь у нас что? Здесь у нас Гелиончик. Жарит. Зажарил Килажур. Еще Гелиончик и Либератор. Рипер. Странные какие-то миксы строю, честно. Это Килажур, как по мне. От гранатки Рипер увернулся. Килажур, что ты делаешь? Ты глупый, что ли? Куда ты убегаешь вообще? Рива убегает Килажур. В итоге его расконтролят сейчас. Хотя не, вернулся сзади Рипер. Килажур умудряется просто как-то тут. Вот я этого Рипера не видел, он вернулся и он спас положение. Засадный пол какой. Я, пацаны, отошел пописать. Сейчас я прибежал, а тут всем кабину ломают. Ну, пришел уже с пырятинки, добил всех, короче говоря. Молодец. Я, ребят, устал малешку. Стрим как бы 12 часов идет, поэтому могу и всякую фигню нести, это нормально. Здесь Либератор тоже строится, кстати говоря, но Килажуровский-то раньше гораздо прилетит сейчас. От Килажура 3 Рипера, 2 Гелиончика еще приезжают. Так, Викинга решил заказать. Так, раскладывает Килажур своего Либератора. Пару-тройку КСМ их завалил Либератор. Здесь Килажур чуть не отдался.
чудом улетел тут. Раньше времени привел рабочих назад, еще потерял 3, по-моему, КСМа. Хорош буту трепать. Бут тоже человек. Викинг. Ага, викинг залетает и либератор. Ну и чуть лажур что-то не реагирует, ни хрена. Раскладывается либератор. Минусует либератора, 2 всего погибло КСМ. Здесь банша от килажуры летит. Смотрите, старпорта. Викинга построил, либератора построил, теперь баншей строит. Батлкрузера может чисто в фаст урвать с одной базы. Чисто здесь повисеть, накопить и телепортнуться. Бабах такое, чисто сейчас наказываю с одним крейсером. Это Гиперион. Банша прилетает, начинают КСМки падать. Убей-то кого-нибудь на газу на атаке бьет. Трупак, блин, а. Вообще контроля нет. Со стороны килажура. Из рейнджерска она вылетает. ГГшечка красному, короче. Килажур роллкилл. Делает реверс-килл. Не касса, да. Напишу потом. Скажу Андрюхе, чтобы переписал сейчас чуть позже. Танки там поехали. 3-4-16 по рабам, 37-63 по лимит. Что-то викинг летает. А, викинг и танк летает. Здесь марики есть и танк зато. Навалил тут без сиджа. Нормально, танкист там сидит. Хорошо стреляет. Минус танк. ГГ пишет. 4... 2 килажур, просто царь вообще. Сейчас топ-стар сделаю.